Все собираемся на самолет отправлять, а уже спускается на землю. Ура, мы прилетели. Так, возьми-ка наши чемоданчики. Ага, сейчас идем. Здравствуйте, вот наши билеты. Ты давай сейчас пишем. Сейчас. И идем. Здесь. Сейчас садимся. Я тут. На первый этаж. Так. Где они? Они вот прибегают. Так. Здравствуйте. А можете посмотреть номера, а потом заселиться? Хорошо, идите. Темно. Смотрите, пока я на самый третий этаж. Едем. Ой. Тут это нормально. Так. Так, я сейчас посмотрю. Так, вот выселиться отсюда. Все, это будет наш дом. И вот посмотрю, это будет наш дом. Я буду тут спать. Мы тут поселились. Надо ключи взять. Это будет моя отдельная комната. Я так люблю отдельную комнату. Потому что я не люблю спать. И, в одной комнате вообще. В одной комнате на одной кровати я не люблю. Она любит спать. Окей, я пошла, платить. Пошла платить, за отель нам. А потом сам. Здравствуйте, можете попросить открыть отель? Постоянно все я делаю. Честно, вообще не хочет заботиться. Я делаю постоянно все. Ай. Ой. Вот сюда ключ положим. Все. Все, мы включили. Давай, а что? Разбирайте еще, ты не собираешься? Собираюсь, конечно. Ой. А зачем мы кошачью взяли? Если мы кошку не взяли с собой. Что мы ели? Давай. Это же рыбешка. Ну, вообще вкусно. Хочу на 3 такие.
Ну, блин, окей. Ну, да ладно. Все, тут телефон остался. Надо мне переодеться, что я в теплом. Ничего. Все, так. Куда можно положить? Ну, вот положим. Все. Там. Yes. Sleep. Мы идем на море. Так. Идем. Здравствуйте. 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 Так, я тут возьму. Так, давай какую-то вышку помикаем. Да, такой. Да, такой. Все, нормально, купальники. Идем. Все, идем. Идем. Едем на пляж. Идем. Прям давай возьмем доску. 2 доски. Думаю, давай не будем. Ну что? Я не хочу. Хорошо. Да. О, тут как раз 2 лежака. О, будем лежать или купаться? Купаться, конечно. Ой. Ой. Так, мы спрятались. Все. Я тоже легла с ним. Быстрее я еще спать хочу от поезда. Я тут. Так. Все, можем идти. Да, идем. Да, покатаемся. Давайте. О, куда мы приехали? Что сначала будет? Майнкрафт. Что-то. Мои бокаты. Собираем деньги. Уходим. Спасибо, что пришла. Да блин. Ладно.
И так, ребята, на этом все. Подпишитесь на мой канал, поставьте